прекрасная царица. Разве есть другие женщины в кругу твоем, чтобы превосходили красоту твоего лица или тела? Или другое, что печалит могущественную Диджек-Хатун? Могущественное, говоришь? Ты же сам правишь своей землей. Ты сам знаешь, что из войска можно сбежать. Приказ можно не выполнить. Посольскую миссию исказить. Хана высмеять. Правитель должен твердо знать, кто ему друг, а кто не друг. Правда твоя, царица. Верный друг дороже золота. Враги правителя могущественны. А вот когда я увидела тебя, светолепное благородие лица твоего, богатурское мужество и смелость, и уязвилось сердце мое, как уязвилось любовью сердце царицы египетской, когда она узрела юного Иосифа и полюбила его. Ох, мудрая Диджек-Хатун, откуда знать тебе эту библейскую историю? А ваш епископ Феогност здесь мне в сарае сказывал. Он многое мне поведал из вашей священной книги Библии. Уж не хочешь ли ты принять православие? Не могу. В книге запретов Чингисхана Яссе сказано, что татары должны быть терпимы ко всем богоучениям, но сами не должны принимать ни одного, кроме нашего древнего учения Бон о трех мирах, дабы не погибла Золотая Орда. И пока я жива, мой народ будет исповедовать учение Бон. Что это? Кукла твоя? Это мой амулет. Он защищает меня от врагов. А почему он в зеленом? А чтоб шайтан не спать. Испей вина, князь. Не бойся, не отравлено. Пей. Из рук твоих, прекрасная царица, яд приму, как нектар сладостный. Много напитков я пивал за жизнь мою, но такого не пивал. Як огонь горит в сердце моем. То, что горит ярко, сгорает быстро. Отчего глаза твои сине-зеленые? Глаза волчицы? Движения ног твоих волнующие, як алань трепетная. Предки Чингиза и наши предки произошли от Алан-Гоа. Ее имя означает лань. Предание говорит, что она родила трех сыновей от рыжего волка. Он был светловолосым юношей и приходил к нашей прародительнице через дымовое отверстие шатра,
каждое утро он уходил от нее. Это он подарил твоим потомкам синие глаза? И Чингизу, и Батыю, и мне. Однажды утром, когда воздух начинает желтеть, однажды он ушел от нее и больше никогда не вернулся. Не клади руку на грудь мою. Отчего же, мой богатур? Я клятву дал любить одну женщину, с которой обвенчан Богом. Уже ли гнева моего не боишься? О, прекрасная царица! Я всего-навсего человек. Ты можешь меня предать смерти. Я не ищу славы мира сего. И с радостью пролью кровь за Христа, за веру Христову, за любовь, данную мне Богом. Слова своего не нарушу. Православный Бог, крепкий Бог, поклянись, что будешь служить мне так же истово, как служишь Богу своему. Клянусь, что я слуга твой до конца дней своих. Даже когда у меня не останется друзей, кроме тени моей. Не останется даже плети, кроме конского хвоста. Клянись, что не оставишь меня и будешь верным. Клянусь. Богом клянись. Крест святой целую. Прощай, прекрасная Диджек Хатун. Моего и ждут меня. Пожелай мне удачи. Возвращайся с победой, князь. Я буду ждать тебя. Прощай.